Он на какое-то время программируется или время тоже мы? То есть вот уже циклов стало больше. Частота, я Частота, поняла. да. А здесь можно время задавать именно... Сами мы можем задавать. До 30 Да, минут. То есть вы также рассчитываете время терапии. Ага. То есть можно там выставить 5, 10, Ага. 15 до 30 минут. Можно выставить. Вот. А здесь задается давление. Давление тоже вокруг, задается. Ага. да, оно от 0,5 до 60 сантиметров водного столба. Это то давление, которое будет вокруг грудной клетки.